После летних каникул вновь заработал Центр досуга «Золотая осень» в библиотеке имени Маяковского. Лидия Поздеева – постоянный участник встреч в этом центре. Это всегда интересно, по крайней мере мне, Истори исторические факты какие-то освещать, исторические личности, их жизнь, события нашей страны. Все это как-то обогащает тебя и ну, омывает, что ли и, наверное, добавляет немножечко хоть такой вот кусочек жизни еще. Лидия Яковлевна всегда интересовалась историей, хотя работала инженером-конструктором во ВНЕВ. Когда вышла на пенсию, постаралась наверстать. Изучала книги, смотрела фильмы, посещала музеи. Под спорьем стали встречи в центре досуга. Когда мы оставались на каникулы, мы сразу оговаривали, что было бы интересно. Поэтому мы учитывали интересы тех, кто к нам приходит. И, соответственно, мы будем рассказывать о новом, ведь всегда интересно познать неизвестное, неизведанное. 2012 год российской истории и первую творческую встречу посвятили 200-летию Отечественной войны 1812 года. С любовью, верой и отвагой рассказ о Денисе Давыдове, генерал-лейтенанте, идеологе, предводителе партизанского движения и русском поэте, и Надежде Дуровой, писательнице и первой в русской армии женщине-офицере, также известной как кавалерист-девица. Людмила Колотохина представила организацию медицины и мы». Она рассказала о взаимодействии пациентов с системой здравоохранения. Встреча в Центре суга золотая осень будет проходить каждый второй и четвертый вторник месяца в 11 часов.